Что ты испытываешь, оказавшись в Москве? В городе, куда направлены взоры всех жителей страны, в который ведут все дороги России. Восторг от масштаба, который сравним с безграничностью гостеприимства. В этом просторе для жизни чувствуешь постоянное движение, без намерений остановиться. Москва — это особое место в глазах всего мира. Здесь ты познаешь контрасты, где традиции стоят рядом с чем-то новым. Видишь радость каждого дня и стремление стать лучше. Москва — это место ключевых событий, значимых для страны. Здесь наполняешься культурой, которую оберегали веками и делились ею со всем миром. Город, пропитанный особым духом, с домами и переулками, каждый из которых может рассказать свою занимательную историю. До любой части города можно добраться через настоящий музей под землей. Ведь станции московского метро – настоящее произведение искусства. Здесь наслаждаешься свободой. Свободой смелых решений. Свободой откровений. Вдохновляешься перспективами и имеешь возможность делиться и получать бесценный опыт. Каждое мгновение полно жизни, стремления и романтики. Тебя переполняет гордость. Гордость за великие достижения и исторические прорывы. Неустанно можно наслаждаться Москвой. Город – безусловный лидер во всем. Ощущаешь, как финансовый центр страны развивается и растет ввысь. Здесь ты полон счастья от долгожданных встреч и времени, проведенного вместе с городом. Насладитесь огромным выбором досуга, погрузившись в атмосферу шопинга в современных торговых центрах и известных магазинов. Продолжая уникальными выставками классического, современного и интерактивного искусства, познаешь, что такое стиль. Стиль в каждой детали и в каждом событии. Ночью приятный отдых в Москве не заканчивается. Это город, который никогда не спит. У вас есть возможность посетить музыкальный фестиваль, увидеть световое шоу, стать участником самых ярких событий города. Здесь находят новых друзей, с размахом отмечают праздники, радуются победам и зажигают сердца. Москва для каждого своя. Но в одном Москва одинакова для всех. Она объединяет. Встречаемся в Москве.